Всем тем, кто проснулся, вы знаете, что я недавно вернулась с Новой Волны И каждый день продолжаю встречать людей, которых, собственно, там и видела Сегодня у меня в гостях Коля Серга Доброе утро, Коля Привет И Сережа Коля и Серга Да, да. Сережа. и Сережа Серга Доброе утро Коля Серга Я тебя видела на Новой Волне Да Объясни мне, что ты там делал Слушай, ну, как всегда, поднимал рейтинг этому мероприятию ну ты Делал. не выступал, ты же не выступал на сцене Дзинтере. Да, не выступал на сцене Дзинтере, я выступал на других сценах. Да, <соц> но вот мы, кстати, у нас есть видео, пожалуйста, ребята. Есть видео, угу. <соц> <соц> Да, на самом деле это была закрытая вечеринка Яры рудковская которая Она была был посвящена ключ. Диме Билану. И там был Лев Лещенко, как вы успели увидеть, Игорь Крутой. В общем, были все. Кто даже кто-то Кутуньо кто был. был. Да. Как ты туда Он попал? Даже а мы просто на сутки раньше заняли помещение, мы спрятались под столом. И просто, когда началось мероприятие, нас уже не могли выгнать, потому что... Слушай, ну если серьезно, я же видела, как вы заходили. Я видела, как вы заходили, то есть ребята просто пришли, потому что на реально на эту вечеринку закрытую попасть не так просто. У нас была аккредитация прессы, а ты пришел и сказал, ой, мы тут рядышком проходили, можно мы зайдем? Ну правда? Да, я говорю, у вас есть бутерброды, пожалуйста. Я сказала, что нам это действительно нужно. Они посмотрели в наши милые глаза и сказали, заходи, конечно, там еще кто-то, кто не слово замолвил. А на самом деле, в принципе, эта вечеринка, мы были темными лошадками этой вечеринки, серыми кардиналами, я бы даже назвал это, ну... эту должность. И, в принципе, она строилась для нас. И Дима Билан очень хорошо справился с разогревом перед нами. А, люди тоже подготовились, но... я видел платье. Но я просто... видел, как ты была одета. Да. Мне было очень приятно. Мне тоже было очень приятно тебя видеть. Но просто тебя приглашали на эту вечеринку выступать? Я вот хочу понять. Конечно, нас приглашают практически на все вступать в новой волне. Да, потому что это, я так понимаю, твоя фишка, вылазить на стол. Когда среди участников выбирали самого сексуального, ты тоже вылазил на стол. Поэтому, пожалуйста, сегодня стол подальше. Но ты в этом конкурсе тоже участвовал в 2011 году. Да, мы участвовали в 2011 году. Да, и ты получил приз зрительских симпатий. И я так понимаю, даже Игорь Крутой что-то у вас там тоже Да, у нас был приз-контракт с Игорем Крутой. И что? Как дальше произошло? Ну, у нас с ним есть контракт. Мы служим в его армии. Серьезно? Нет. Ну, а серьезно? А серьезно, просто на тот момент, когда мы должны были подписывать контракт, я переоценил наши ценности, посмотрел, что мы делали по материалу и решил, что пока мы не готовы быть популярными в России, настолько по-крутому, по скажем так, популярными в России, поэтому я извинился перед Игорем Яковлевичем и сказал «Игорь Яковлевич, пожалуйста». Мы пока в себе разберемся. Он говорит, конечно, ребята. Но у тебя сейчас нет продюсера? Нет. Давайте это очень приятно. Сейчас посмотрим вашу главную инвестицию, и я так понимаю, ваше новое видео. Ну, это не главная инвестиция.